ты, небось, просто трусишь. Если желаешь выпить наспор, то ты в нужном месте. Ну, возвращайся, если передумаешь. Давно у меня не было соперника. Посиди. Ха, это мы еще поглядим. У меня тут особая настойка. Очень крепкое пойло. Ну, сдрогнули. Ну, я начну. До дна. Твоя очередь. Одной меньше, дружище. Мне еще одну. А как насчет тебя? Ага, все так говорят. Но мне что-то уже хватит, пожалуй. Давай еще по одной, и тогда твоя взяла. Ага, у тебя и вправду получилось. Посох твой. Слушай, с тобой пить одно удовольствие. Я знаю, тут неподалеку одно милое местечко. Там вино течет рекой. Надо пойти туда. Эй, что-то ты неважно выглядишь. Просыпайся. Да-да. Пора вставать, пьяное богохульное чудовище. Все ясно. Похоже, не помнишь дебоша со статуями. Ты, небось, даже не помнишь, как тебе удалось тут очутиться, не говоря уже о несвязных криках про свадьбу и козу. А это значит, что ты не помнишь своего пьяного угара и осквернения храма грудами мусора. Дебелы учат нас любви и сочувствию. Но это не значит, что ты можешь так просто вызнать все, что тебе нужно, и уйти отсюда. Убери все, извинись, и если мы поверим в твою искренность, то поможем тебе. Может быть. Я отказываюсь говорить, пока ты не уберешь свой бардак. Ну, в твоем лице сюда ввалилось пьяное животное. В твоих бреднях ничего не разобрать было. Но что-то там было о Рорикстеде. Прошу прощения, храм Дибелла закрыт. Если хочешь, ты можешь получить благословение, но другие сестры соблюдают уединение. Сестры общаются с Дибеллой, их нельзя беспокоить. Тебе придется прийти в другой раз. Конечно, это не мое. Эй, ты! Это ж сколько наглости надо иметь, чтобы снова заявиться в этот город? Ну и что? Какое твое оправдание? Извинения не принимаются. Моя Гледа теперь неизвестно где, одинокая, напуганная. Как тебе совести-то хватило похитить ее да продать великану?
А то никогда мне больше не видать такой козы чемпионки, как Гледа. И не думай даже возвращаться в Рорикстед, пока не заберешь ее у великана. Что ж, могу поверить. Но штука в том, что про Сэма я от тебя вообще ничего не слыхивал. А про посох одну только чушь. От тебя еще записка осталась, но в ней тоже чепуха. Я разобрал только слова, когда расплачусь с Изольдой в Айтране. Ладно. В Скайриме нет кузнеца лучше моего Йормунда, и это не простое мастерство. А вот и ты, наконец. Слушай, я, конечно, терпеливая, но за тобой должок, не забывай. Ой, а что случилось? Помолвка сорвалась? Слушай, давай ты вернешь мне кольцо, и мы забудем обо всем. Ну, мне прямо жаль. Я так ждала вашей свадьбы. По твоим словам, вы таких интересных гостей назвали. Но оно же должно быть у твоей невесты. Неужто ты даже не помнишь, где она? И все это после такой романтической истории о встрече в роще ведьмин туман? Ясное дело, что она тебя бросила. Перед тем, как мама и папа умерли, я встретила одного караванщика, Мадрана. Он сказал, что поможет мне начать свое дело, если я принесу... Ты это сделаешь? Если найдешь, я смогу поучить тебя торговаться. Это тебе очень поможет в жизни. Бурная же у тебя была ночь, раз ты ничего не помнишь. Но все, наверное, нервничают перед свадьбой. Но я тебе и сказала, что с оплатой можно подождать. Церемония вроде бы должна была проходить в Морвунскаре. Не забывай, за тобой должок. Прощай. Да. Да? Нужно что-то? Да?
Ты здесь? А я уж думал, что ты сюда не доберешься. Так я и думал, что ты и не вспомнишь, как тебе довелось побывать тут в первый раз. У тебя была та еще ночка. Думаю, посох по праву твой. А, перья ворожей и прочее. Можешь их выкинуть, понимаешь? Мне нужно было что-то такое, чтобы дать тебе стимул напиться и повеселиться от души. Чего ты хочешь? Я Сангвин, доидрический князь Разгула. Знаю, знаю, как я мог тебе наврать, но я ведь не мог тебе доверять, пока мы вместе не выпили. Но вскоре до меня дошло, что из тебя выйдет более интересный носитель моего не очень святого посоха, чем этот бездарный кусок мяса. Давай на чистоту, да? Я не всегда продумываю свои решения, но ты много путешествуешь. Может, чуть-чуть помощи от дядюшки Сангвина, и твой курс слегка изменится? Да на здоровье! Но тебе, я думаю, пора идти. Нечего тебя тут держать вместе с посохом.